Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:10, и я опять с вами. Что у нас сегодня по погоде? Сегодня очень-очень потеплело. По сравнению с предыдущими днями, сегодня, можно сказать, летняя погода. Дождя не было, целый день светит солнце, и температура сейчас на моем градуснике около 23-24 градусов тепла. На солнце 30, даже немножечко больше. Вот так вот резко, сразу потеплело. Знаете, даже в квартире, несмотря на то, что по градусам точно так же, как вчера и позавчера, но ощущается теплее. Почему так происходит, я не знаю. В общем, немножечко сегодня уже греемся. Смотрю по прогнозу, завтра еще немножко больше, ну а потом где-то приблизительно одинаковая будет температура каждый день. Ну, честно сказать, не хочется прям очень сильную жару, но и такой холод в июне месяце — это тоже не очень-то приятно. Что у нас сегодня по обстановке? Не скажу, что обстановка спокойная. Иногда бахи слышны были. Сирена, смотрю, постоянно гудит. Но, знаете, такого прям громкого чего-то или какого-то обстрела, слава богу, не было. Более-менее нормально. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, а наши люди как-то пытаются выживать в непростых условиях. Уже не говорю, снова живут обычной жизнью, но почему, вот не пойму. Некоторые люди, ну, совершенно не понимают, что я имею в виду, и постоянно пытаются мне указать на то, что это не обычная жизнь. Обычная жизнь — это была до войны. Не понимают то, что я рассказываю об обычной жизни, ну, то есть, когда говорю, люди живут своей обычной жизнью, а при войне нельзя жить обычной жизнью. Люди ходят на работу, в магазины, делают женщины маникюры, прически, празднуют праздники. Это обычная жизнь, только в состоянии войны. За мирное время никто уже и не вспоминает. Наверное, мы уже и забыли, как это было. Так что сколько уже объясняю, сколько рассказываю, ну, просто нужно не говорить именно вот эту фразу, что люди живут обычной жизнью. Выживают, кто как может. Сегодня я вам утром говорила, выключали свет, но недолго его не было. Не запомнила, сколько времени, но быстро включили. Но зато нет целый день воды. Так как писали эти графики до 17:00, но сейчас уже вот начало 7 вечера, воды до сих пор нет. Сегодня у меня было много запланировано дел. Хотела и постирать, и кое-где протереть полы, кое-что помыть. Ну, в общем, не срослось. И волосы нужно в порядок приводить, голову красить. В общем, много-много чего надо. Ну вот. Теперь, как говорится, от желаний, от хотелок ничего не зависит. Воды нет. Надеюсь, что она скоро пойдет, и я хоть что-то сделаю. Сегодня приготовила тефтели и сварила спагетти. Все, больше ничего не готовила. Хотела испечь кекс простенький и вам показать. Но нет воды, у меня и так в раковине посуды много. Думаю, еще затею с кексом. Вообще ставить некуда будет. У меня, конечно, вода есть, но вода ведь покупная, не хочется ею мыть посуду. Пока еще в кране течет хоть более-менее водичка, пока еще моем посуду той водой. Вот так. Все планы изменились. Ну и все. И так устала за день, так устала за день, потому что ничего сегодня не делала. Ну что, сегодня совсем другая погода, намного потеплело. Сейчас посмотрела на солнце, 31 градус. Ну вот стою на балконе, так подпекает, хорошо. На самом деле где-то 23, может быть 24 градуса. Все уже высохло от дождя, и следа не осталось. Вот так вот сразу резко потеплело.
Моя девочка, она вышла на балкончик. За сколько дней, да? Скажи, Буся, то взрывы, то гром гремит. Не выйдешь на балкон. Лежит, греется на солнышке. Бусечка, Буся, Буся. Ну, посмотри вот сюда. Бусь. Вот так вот. Моя красавица. Сегодня как-то потише. Но она все равно, видите, как все время уши навострит. Раньше, когда не было этих бахов, она целый день на балконе спала. Сейчас вот все прислушивается. То к машинам, то к бахам. Бусечка, ну лежи, погрейся. Солнышко сюда уже поворачивается. Мне надо шторки закрывать, наверное. Сегодня теплее намного. Сегодня приготовила вот такие тефтели, довольно крупненькие. Вместо котлет. Котлеты были, теперь будут тефтели. И еще надо сварить спагетти вот такие. Пока воды нет, я их вообще-то не промываю, потому что они из твердых сортов. Но мойка полная посуды, некуда поставить даже дуршлаг. А тефтели в сметанном соусе с добавлением чайной ложечки томатной пасты. Обычный фарш котлетный. Сделала подливку. Лук, морковку спассеровала, добавила сметану, разведенную горячей водой. И чуть-чуть туда добавила томатной пасты. Соль, сахар, немножко специй. Выложила тефтельки и протушила 20-25 минут. Сверху зелень. Аромат замечательный. И я знаю, что они очень вкусные. А мясо в тефтелях совсем чуть-чуть свинины постной и филейный фарш. Сегодня очень вкусные, пышные варенички на пару с клубникой. Буду делать их такими, как делала моя бабушка. Тесто готовлю на кефире с добавлением небольшого количества дрожжей. Муку насыпала в миску, добавила 2 столовые ложки сахара, пол чайной ложки соли, пол чайной ложки дрожжей сухих и 3 столовые ложки растительного масла. В стакан налила кефир и добавила чайную ложку соды. Все перемешала, 5 минут постояла, вот сода вошла в реакцию. Теперь буду замешивать тесто. Добавляю в тесто еще яйцо, хотя раньше готовила, не добавляла. Ну, сегодня добавлю. Замесить тесто, немного его вымесить, так, чтобы оно перестало липнуть к рукам. Тесто выкладываю в миску, накрываю пленкой и оставляю хотя бы на полчаса. Тесто уже готово, я его обмяла. Такое оно вот гладенькое, эластичное получилось. Смотрите, какое красивое тесто. Клубничку я нарезала на небольшие кусочки. Все, сейчас буду лепить вареники обычным способом. Делю тесто на части, растягиваю в лепешечку, в серединку клубнику и ложечку сахара. Выкладываю варенички по 5 штук в чашу мультиварки, которая для варки на пару, и варю минут 7-10. Это у меня уже 3-я партия пошла. Вареники я сделала большие, такие, как делала бабуля. Варенички готовы. Вот так они выглядят. Пышные. Очень классные. Сверху клубничкой немножко посыпала. Андрей не очень сладкие вареники любит, но думаю, съест. Сегодня у нас вот такая будет диета. Невозможно отказаться от такой вкусноты. Будем пробовать. Ой, какие они пышные, какие они мягкие. Это просто. Смотрите, какое тесто внутри. Вот. Пышные, пышные. Супер. Полный отпад, друзья. То, что я и хотела. Вкус бабулиных вареников. Попробуйте, приготовьте. Здесь и само тесто
шикарное. Оно очень пышное, очень воздушное, такое мягкое. Класс. Рекомендую однозначно. Что ты ко мне пришла, а? Бусечка. Андрей на работе. Ты обычно к Андрею, а это ты ко мне. Что-то пришла, села и смотрит. Что ты смотришь, моя кисуля? М? Прыгать ты сюда не прыгнешь, гладиться, потому что я не так глажу, как тебе нравится. Поиграться разве что ты хочешь. Но с тобой же играться опасно. Ты выспалась, да? Выспалась. И теперь нечем заняться. Вон игрушечка стоит, иди играйся. Вон она. Не нужна уже, да? На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент, на эту минуту, вроде бы все тихо, все спокойно. Идет вечер, ночь. И, как показывают предыдущие дни, лететь начинает именно в это время. Надеемся, что будет все нормально, будет тихо. Всем этого желаю. Всем скорейшего наступления мира, добра. Всем здоровья, берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.